Массаж – процедура не только приятная, но и полезная. Именно поэтому массажные кресла все чаще можно увидеть в современных офисах, домах и квартирах. Давайте поговорим о типовых поломках массажных кресел и способах их устранения. Среди наиболее распространенных проблем специалисты сервисных центров по ремонту бытовой техники и электроники выделяют появление посторонних звуков во время работы кресла, проблема с включением и выключением, проблема с регулировкой массажного механизма. Остановимся подробнее на первой проблеме – посторонние звуки во время использования. Любые необычные звуки – шум, стук, скрежет – всегда должны обращать на себя внимание, поскольку свидетельствуют о наличии серьезных поломок. Скорее всего, их не удастся устранить своими силами, ведь дело в заводских дефектах или выходе из строя внутренних механизмов. Определить это сможет только грамотный мастер после проведения подробной всесторонней диагностики. Записаться на ремонт массажного кресла с гарантией можно на сайте компании ASC Service. Он имеет удобный, интуитивно понятный интерфейс и доступен в любое время. В соответствующем разделе здесь имеется полезная информация, ответы на часто задаваемые вопросы, а также цены на ремонт массажных кресел разных брендов, моделей, конфигураций и модификаций. В целом она оказывается вполне доступной и очень быстро окупается теми бонусами и преимуществами, которые можно получить в результате. В любом случае, устранение неисправностей массажного кресла обойдется гораздо дешевле, чем приобретение нового устройства. Чтобы узнать больше, ознакомьтесь с закрепленным комментарием ИС.